Доброе утро, у нас по-прежнему ветрище. Тапочки я по-прежнему собираю после вот этой вот мадам. Петух у нас вчера оказался слишком хитрым, слишком хотел жить. Появился только вечером. Да, хотели супчика попробовать, не получилось. Дед вчера вон купил Вики велосипед, его еще в кучу надо собирать. Ездили они, пока мы жарили шашлык с Антоном, с Викой. Ну, не из дешевых, наверное. Я даже не знаю, сколько он стоит, честно говоря. Вот такой вот велосипед. Вика у нас на велике вообще ездить не умеет. Я так понимаю, что это будет мне велик. Ага. Вики велосипед в школу купили ездить. А петухи его орут. Заразы такие. Я говорю, так и не получилось. Ладно. Я говорю, пока пускай живут. Что делать? Я говорю, ну, видать, слишком хотел жить. На подсознательном уровне сбежал, спрятался, неизвестно где. Ты появился только уже вечером. Ладно, пускай пока живет. Да, обидно, конечно. Я хотела для внучки хоть полкурочки дать. Ну, чтобы самой попробовать, и внучке не получилось. Так, у нас по-прежнему непогода. Прям такая конкретная. Во время почти обед. И что мы за это время сделали? Отрегулировали велик. Все, проверили. Ездит. Что еще мы сделали? Задувает вообще по-страшному. Мужики мне утащили зерно. И вот получается у меня 6 мешков не влезли. Вообще вот они никуда у меня не влезли. У меня теперь получается все бочки полные. Даже вот эта вот черная, которая у меня под водой. Это все у меня забито. Вот. И забрали вот сюда вот. Вот она. Полные закрома. Так что зерна мне должно хватить. Мыши вон у меня здесь похозяйничали. Всю рисовую шелуху, которую я покупала для брудера, они ее рассыпали. Свинтусы такие. Компотики сюда перетащили. Ну, еще сюда помидоры не перетаскивали. Надо будет помидоры перетащить. Варенье вон стоит. Все, тут еще прошлогодний, как бы, это варенье. Ой. Под компот у меня фактически нету банок. Да, уже и закрывать ничего не буду. Вот 2 банки остались. И все. И вон еще одна. Ну, не знаю, может быть, и яблочки еще закатаю. Валик здесь со мной. Вот. И с учетом того, что я уже 4 бочки зерна скормила курям, ну, получается у меня урожай в этом году намного больше, чем в прошлом. Вот. Но на посев мне нужно будет покупать зерно, потому что у меня очень много сорных семян. Ну, ничего, надеюсь, что справимся с этим. Сейчас самые главные платежи сделать. Ну и вперед. Так что как-то вот так вот. А теплицу рвет. Сейчас покажу. Из-за ветра. Это пипец, это все. Это я не знаю, это как-то надо будет новую натягивать. Все, ее сейчас оторвет. Вот здесь вот рвет. В общем, и еще такой же ветер нам обещают на завтра. И мне ее сейчас там ну никак не закрепить. Вообще никак.
такое ощущение, что у нас дождь натянет. Вот реально. Дело к вечеру. Сейчас буду кормить кур. На улице ничего сделать невозможно в такой ветрюганище. Мужики хотели доделать дом, потому что Антон сегодня вечером уезжает. Там доложить-то осталось хрен да маленько. Ну, как в такой ветер работать? Вон, чуть-чуть осталось совсем. И не получается с таким ветром. Ну, в общем, с этим пока облом. Вот. Ну и что? Сейчас вот будем вот этих вот кормить. Там будем кормить. Я их сегодня не выпускала. Они вон жмутся тут вдоль забора, где не так сильно ветер их обдувает. В общем-то и сидят. Сегодня 5 яичек собрала. Не так-то уж и много, но хоть что-то. Я имею в виду 3 отсюда, 2 оттуда. Ну, хотя бы детям будет утром что пожарить.